Привет, друзья! Это демон ночи с жуткой историей. Представь, ты один дома в Новый год, слышишь стук в дверь ровно в полночь и открываешь ее. А теперь слушай, что случилось с Анной в 2021-м. Это изменит твой взгляд на праздники навсегда. Это случилось в маленьком городке под Москвой в канун 2021 года. Анна жила одна в старой квартире, доставшейся от бабушки. Она не любила праздники, слишком много воспоминаний о потерянных близких. Но в этот раз решила отметить. Нарядила елку, зажгла гирлянды и даже купила шампанское. За окном бушевала метель, снежинки кружили, как призраки. Ровно в 23:55 Анна услышала стук в дверь. «Кто там?» — крикнула она. «Я не жду гостей». Тишина. Она подошла ближе, прильнула к глазку. Никого. Но стук повторился, тихий, настойчивый, как биение сердца. Открыв дверь, Анна увидела его. Высокий мужчина в черном пальто, лицо скрыто тенью капюшона. «С Новым годом!» — прошептал он. «Я твой гость из будущего». Анна замерла. Он вошел, не спрашивая, и сел за стол. «Я знаю твои тайны», — сказал он. «Твоя бабушка не умерла случайно. Это был эксперимент. Демоны в зеркалах». Анна рассмеялась нервно. «Вы шутите? Уходите!» Но гость снял капюшон. Его глаза были черными, без зрачков, а кожа, как потрескавшийся лед. «Смотри на часы», — сказал он. «Когда пробьет полночь, ты исчезнешь, как все, кто открывает дверь не тем». Часы тикали.